Стихотворец Вадим Демидов представляет детские словечки. На березовом листочке поселился паучок. Вот под вечер, ближе к ночке, вышел песню петь сверчок. Из футляра взял он скрипку и провел по ней смычком. Разбудил в коре улитку, что дремала под сучком. В это время на листочке не могли никак уснуть. Паучка четыре дочки, ветерок вдруг начал дуть. Он качал тихонько ветви под мелодию сверчка. И уснули сладко дети молодого паучка. Ложка с медом для медведя. Сладкоежки озорного знают все в лесу соседи. Из бочонка ест большого. Вишню папа посадил, поливал, ее растил. Мне идет четвертый годик, я вишневый пью компотик. Я бегу за теплым ветром, не могу его догнать. Нужно стать мне незаметным и быстрее еще бежать. Абрикос, апельсин я достану из корзин. Позову скорее друзей, вместе кушать веселей. Стих называется «На зеленой лужайке». На зеленой лужайке возле старого пня я смотрю на улитку, а она на меня. Подо мной одеяло, я не мерзну лежу. На красивое небо не моргая гляжу. И улитка с тревогой поспешила домой. И не нравится вовсе наблюдатель такой. И красиво с гордыней проскользнула в пенек. Интересно проходит этот жаркий денек. Вишню папа посадил, поливал ее ластил. Мне идет четвертый годик, я вишневый пью компотик. Роет, роет норку крот, под земелькой будет ход. Крот-строитель молодец, работящий он юнец. Хомячок грызет сухарик и катает в клетке шарик. Прихорашивает хвостик и становится на мостик. Утром уточка мне спится, им скорее покружиться. Упражняются, ныряют и друг друга догоняют. Песня радостно льется, кружится она, звенит. Лягушиный хор смеется, камышами шевелит. Стишок про черепашку. Черепашка на песочке разложила лепесточки. По четыре в каждой кучке и еще четыре в ручке. Тычет пальчиком, считает. Черепашка цифры знает. Раз, два, три, четыре, пять. Продолжаю я считать. Ель, сосны высоки, стройны и могучи, между ними родники, насыпи и кручи. Котик ловко ловит мышку, хлебных крошечек воришку, лапкой водит и догоняет. Он с мышонком так играет.
мышонок и застыл. Запах сыра рядом плыл, улыбнулся, сыр схватил, в норку быстро покатил. Ходим, водим хоровод, мы встречаем Новый год. Здесь на елочке хлопушки и конфет, и игрушки. Жук песочек лапкой роет, для себя он домик строит. Крыша яркая желтеет. Жук-строитель все умеет. Петушок взлетел на лесенку и пропел нам утром песенку. После гордо потянулся, и народ вокруг проснулся. И поставьте лайк. Ждут на празднике детишки долгожданные сюрпризы. Ручки, шарики и книжки. Ох уж детские капризы! Да-да! Солнечный день. Лучик бьется к нам в окошко и играет на дорожках. Мы хотим его поймать, ну-ка вместе догонять, не жалея наших ножек. Он с окошка на порожек и летит, куда не знаем, мы за ним не успеваем. Наш корабль ручейком, с ветром, капитаном, с разноцветным козырьком проплывает рано. По лужайке скачет зайка, он трусишка и зазнайка. Под кустом один сидит и ушами шевелит. Толстик пьет коньяк из ведра, да со солнышка не видно, целый день идет он. Грустно стало и обидно. Плыл мясонок и застыл, запах сыра я там плыл. Мне плылся, сыр схватил, послонку покатил. Гуси греются на горке возле теплого пруда. С ними нравится Егорке, он пасет без труда. Едет поезд, как всегда, и стучат, стучат вагоны. Проезжает города, станции, леса, перроны. Абрикосы, апельсины, я достану из корзины. Позову скорее друзей, вместе кусать веселей. Хомячок грызет сухарик и катает в клетке шарик. Прихорашивает хвостик и становится на мостик. Стучки, капельки упали на зелененький листок. Капли лужицею стали, я под дождиком промок. Мячик скачет мой по травке мимо школьного двора. Малыши сидят на лавке, развлекаются с утра. И смеются, играют, и поют, и развлекают, и танцуют, веселят. В цирке клоуны ребят. Цыпленок Цыпка, целый день цыпленок Цыпка ходит хмуро по двору, выступает с друзьями в цирке. Очень хочется ему все эти цапли длинноногой
с целым хором лягушат и объехать все дороги, рассмешить всех малыша. Ослик серый приуныл, он очки свои забыл, обронил и хвостик, растеряша ослик. Котик прыгнул на окошко и захлопал я в ладошки. Он с окошка на порожек развлекает серых кошек. Петушок взлетел на лесенку и пропел нам утром песенку. После гордо потянулся и народ вокруг проснулся. Птицы с юга прилетели, отпустили вдаль метели. С первым лучиком тепла вся поляна расцвела. Стих называется «Весна». Задрожали льдинки в речке, снег растаял на крылечке, и заплакала капель, улетела вдаль метель. На ветвях сияют почки, распустились и цветочки, птицы весело поют, листья с травкой растут. Ждут на празднике детишки долгожданные сюрпризы: ручки, шарики и книжки. Ох уж детские капризы! Да-да! И поставьте лайк. Носорогу все не спится, поиграть бы, порезвиться, на лужайке поскакать, ну а после прыг в кровать. Роет, роет норку крот, под земелькой будет ход. Крот-строитель молодец, работящий он юнец. Ждут на празднике детишки долгожданные сюрпризы: ручки, шарики и книжки. Ох уж детские капризы! Да-да! Все детишки точно знают, куда птицы улетают. Если позабыл ты, друг, подскажу, летят на юг. Нарисуем парк зеленый, карусель, аттракцион. Кот на пне сидит, ученый, приглашает песней он. Едет поезд, как всегда, и стучат, стучат вагоны, проезжает города, станции, леса, перроны. Ложка с медом для медведя, сладкоежки озорного, знают все в лесу соседи, из бочонка ест большого. Наш корабль ручейком, с ветром, капитаном, с разноцветным козырьком проплывает рано. Жук песочек лапкой роет, для себя он домик строит. Крыша яркая желтеет, жук-строитель все умеет. Вишню папа посадил, поливал, ее растил. Мне идет четвертый годик, я вишневый пью компотик. И смеются, играют, и поют, и развлекают, и танцуют,
веселят. В цирке клоуны ребят. За извилистой тропинкой протекает родничок, спрятан ягодой малинкой, вместо мостика сучок. Прых, мышонок и застыл, запах сыра рядом плыл, улыбнулся, сыр схватил, в норку быстро покатил. Стучки капельки упали на зелененький листок, капли лужицею стали, я под дождиком промок. На коричневом столе яркая картина, очень любит рисовать девочка Карина. За окошком снегопад, карандашик метит, и красивый листопад трудно не заметить. И сиреневый туман девочка рисует, ветер жуткий хулиган на детишек дует. Там и пасмурные дни с дождиком холодным, серый волк сидит в кустах, как всегда холодным. И весенние цветы, и грибы в кошелке, а у елочки наряд острые иголки. И кораблик вдалеке девочка выводит, темной ночью в тишине пес бездомный бродит. Поместили под стекло пеструю картину, очень любит рисовать девочка Карина. Задрожали льдинки в речке, снег растаял на крылечке, и заплакала копель, улетела вдаль метель. На ветвях сияют почки, распустились и цветочки, птицы весело поют, листья с травкою растут. После дня приходит вечер. Посмотри в свое окно. Спать давно пора детишкам, ведь на улице темно. Вечер тихий и спокойный, убаюкивает он. Папа с мамой поцелуют, и приснится добрый сон. На зеленой лужайке возле старого пня я смотрю на улитку, а она на меня. Подо мной одеяло, я не мерзну лежу, на красивое небо не моргая гляжу. И улитка с тревогой поспешила домой, ей не нравится вовсе наблюдатель такой. И красиво с гордыней проскользнула в пенек, интересно проходит этот жаркий денек. Босиком бежать по травке и на пляже загорать, и купаться в теплой речке, и в песочке поиграть, и под дождиком резвиться, на асфальте рисовать. Можно только жарким летом. Вот о чем хотел сказать. Собачонка лает звонко на сухой трухлявый пень. Скачет во дворе девчонка. Так проходит целый день. Солнце высоко на небе, светит оно ярко днем. Детки в садиках и школах песенки поют о нем. Шишку белочка нашла по лесочку, когда шла с косолапым другом Мишкой, непослушным шалунишкой в их игрушечной корзинке. И каштаны, и машинки, шляпка, шарик, шоколадка, два шарфа, одна лошадка. Ночью темной все уснули, собачонки и косули, ребята, овцы и мышата, волки, кошки и тигрята. И девчонки, и мальчишки, и сестрички, и братишки,
рыбки, птички и зверюшки, лягушата, зайцы, хрюшки. Он великий, мастер снежный, но холодный, словно лед. Он рисует, и как прежде, на стекло узор кладет. Он морозит наши ручки, днем добрее, ночью злей. Закрывает снегом тучки, все равно с ним веселей. Скачет зайка в белой шубке, белой-белой, словно снег. Прижимает зайка ушки, ускоряя быстрый бег. А снежинки все кружатся, вот уже готов сугроб. На ладошки к нам ложатся, и на шапки, и на лоб. Щетку наш щенок стащил, и хватило же ему сил. Потрепал ее и спрятал, отыщите-ка, ребята. Детки бегали минутку, притащили вместе будку. Там еще и счеты были, мы о них уже забыли. Посмотри в окошко, что там. Лучик солнца улыбнулся. Это значит, несомненно, утром ранним ты проснулся. Со своей вставай кроватки, чисти зубки, умывайся. После утренней зарядки что-то сделать постарайся. Черепашка на песочке разложила лепесточки, по четыре в каждой кучке и еще четыре в ручке. Тычет пальчиком, считает. Черепашка цифры знает. Раз, два, три, четыре, пять. Продолжаю я считать. Листья золотые падают с ветвей, землю покрывают меньше ясных дней. Птицы улетают в теплые края, осень наступает дождиком звеня. Целый день цыпленок Цыпка ходит хмуро по двору. Выступать с друзьями в цирке очень хочется ему. С тетей Цапли длинноногой, с целым хором лягушат. И объездить все дороги, рассмешить всех малышат. Вьюга мчит на белых санях, запорошенных снежком. И на берегах озерных не пройдешься босиком. А морозы-то кусают и за щечки, и за нос. Дети во дворе играют, с ними Дедушка Мороз.